Так, мы пришли в ДНС купить чайник. Сгорел у нас, смотрю, здесь все холодильники. Цены, конечно, я вам скажу. Вот 115, индезит, 115 тысяч. Я хочу на следующий год поменять холодильник. Смотрите. Просто у меня холодильник, морозилка сверху, а вот эта вот часть, она идет внизу. И это жутко неудобно. Да и тот маме отдать, потому что я у нее брала. Надо будет на следующий год заменить его. Ну, на следующий год в марте месяце, скорее всего, будет так. Какой-нибудь. Вот поменьше есть. 114 до 115 тысяч. А смысл такого маленького? Если за эти же деньги, 1000 тенге добавить, взять вот такой. Правильно же? Правильно. А у меня вот наподобие такого. Вот видите, морозилка сверху, да, снизу. Малютки, стиральные машинки. Сейчас я вам покажу. Чайник мы уже выбрали. Я вам дома его покажу. Морозильные камеры. Красота. Телевизор. Кто сейчас вообще смотрит телевизор? Я не смотрю. Техника. Крышки. Ой, это что такое? Вафельница такая, что ли? Наверное. Какая-то сковорода. Ладно. Купили, значит, мы чайник. Вот такой вот фирмы. Электрочайник. Вот все здесь, видите, объем 1,8. Взяла черного цвета. У меня тоже был черный, я хотела именно стеклянный. Был еще белого цвета. На 100 тенге он дешевле был. Этот гарантия здесь у него есть еще целый год. Вот. Сумма 4000. Короче, он стоит меньше. Тут просто пакет еще 20 тенге. Или сколько тенге там пакет стоит? Вот. Да, 20 тенге пакет. 3000. Ну, 4000, короче, в общем, грубо говоря, без 10 тенге. Сейчас я вам его открою и покажу. Так, ну вот. Вот такой он красивый. Вот, я хотела именно стеклянный. Если кто-то не в курсе, зачем я купила чайник, у нас чайник сгорел. Нашему чайнику было год и 9 месяцев. Да, сегодня, что у нас, сентябрь же идет. Вот, тут вот такая кнопочка, чтобы она открывалась и закрывается. Вот. Я не хотела, там был еще подешевле, по 2500, но такой металлический полностью. Я не хотела металлический. Я хотела такая удобная ручка, вот, потому что без чайника вообще никак. Сколько, 2 дня пожили без чайника на плите, горели, это вообще неудобно. Так, ну вот такой чайник взяли. Значит, были еще в фикс-прайсе, мимо проходили, взяли вот такой квас, он очень такой вкусный. Если кто-то не пробовал, попробуйте. 165 тенге стоит, очень вкусный. Потом мы еще заходили до Лены, у нее чай попили, и она покупала вот такие подушечки, да, с какао, шоколадом внутри. Вкусные такие подушечки. Тоже взяли с мужем попить чаю сейчас. И муж взял себе вот такой в фикс-прайсе какой-то набор. Не знаю, что это. Для отверток, наверное. Вот. Так. И еще у простого магазина у дома зашли, взяли булку хлеба. Потом картофель. Огурец взяла. Такие неважно были. Хочу на шаурму сегодня приготовить. Картофель взяла. И тут у нас молоко еще. Простое 3,2 молоко к чаю. Сейчас чай попьем. Вот такие были у нас сегодня покупки. Так, еще мы зашли в Валберес. Заказывала себе спортивный костюм. Вот. Забрала. Сейчас я вам открою его и покажу. Так, вот такой спортивный костюм. Он темно-синего цвета. В принципе, передает, да. Темно-синий. Надпись такая вот Бруклин.
на руках вот манжетики. Он такой тепленький. Ну, на весну, осень можно, скорее всего, и летом одевать, наверное. Прохладно вечером, да? Погулять. Вот. Стоил этот костюм, сейчас, если вспомню, 5, так грубо говоря, 5300, по-моему. Да, 5300. Вот. Заказала. Вот манжеты на штанах. Вот. Тут тоже типа утеплено, что ли. И самое главное, что этот костюм, он не вытягивается. Вообще не вытягивается. Почему я знаю? Потому что Лена себе такой уже заказывала и не раз. Разных цветов. И красный, ну там такой бордовый цвет был, и черного она себе заказывала. Говорит, отличный костюм, долго носится, хороший. Ну вот и я решила себе заказать. На штанах такая резинка. Я еще даже не мерила. Ну, это карманов. Вот сейчас я примерю. Показывать уже не буду на себе. Потому что у меня и зеркала нету такого большого, чтобы показаться. У меня есть такое длинное, но оно узенькое. И так не видно будет, непонятно будет даже в нем. Ну, в телефон вот так вот показывать себя. Вот такой костюмчик. Взяла его сейчас ходить, вот осень, весной можно будет ходить. Курточку накинул и замечательно. Вот. Ничего, вроде хорошо прошито. Он такой, видите, тепленький. Ой, блин, не смотрите на мой маникюр. У нас просто в доме ремонт сейчас идет. Ну, как бы ремонтные работы по мелочи так делаем. Из-за этого пока без маникюра. Потому что моешь, потом это все делаешь, убираешь. И думаю, пока буду ходить так. А потом уже сделаю, когда все закончим. Вот такой костюмчик. Мне очень понравился. На ужин решила приготовить манты. Сижу, вот у меня подставка, я смотрю сериал. Тесто, фарш я уже рассказывала. Это говядина, лук, картофель, соль, перец. Я всегда такой делаю. Вот фарш. Так что такие мантики. Уже один лист накатала. Еще осталось 2 таких небольших. Вот. Ну все. Манты мои готовы. Вот такая вот красота, вкуснота. Аджичка, конечно же, с аджикой, очень вкусненько. На этом, наверное, я буду уже с вами прощаться. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайки, пишите комментарии. И всем пока-пока!